Каким бы словом мы ни называли происходящее, на какой стороне бы мы ни были, плохо всем. Это самый тревожный период, который я застал. Страшнее, чем сейчас, мне не было никогда. Я не хочу делать вид, что все хорошо, что жизнь продолжается. Я пока этого не понимаю. Мне тяжело, и я знаю людей, которым сейчас тяжелее. Для того, чтобы не сойти с ума, я иногда смотрю тупые комедии, медитирую, общаюсь с друзьями и родственниками. Это видео из прошлой жизни, с надеждами, планами и близкими в безопасности. Таких видео осталось несколько. Надеюсь, они смогут вам помочь улыбнуться или выдохнуть. На новые у меня пока нет сил. Если вам нужна какая-либо помощь, напишите мне на любой контакт или в любой социальной сети. Я сделаю все от себя возможное. Привет! Я хочу поподробнее рассказать вам о разделе «Бьюти» на платформе нашего партнера LaModa. Там можно найти как и средства по уходу за кожей, декоративную косметику, товары и аксессуары для волос, так и даже селективную парфюмерию. Я не устаю повторять, что одно из самого главного в удачном образе – это ваша ухоженность и опрятность. Доставка товаров быстрая и удобная, что здорово, если забыли купить подарок на день рождения, а парфюм всегда хороший вариант. Мои фавориты среди брендов – Byredo и Diptyque. На солнце я никогда не езжу без косметики Clarins и Clinique. А тут одна героиня на СМР принесла аромат Мема. Такая там красивая упаковка. Рекомендую изучить. И, конечно, напоминаю про промокод. С ним покупки приятнее. Ну а мы начинаем. Привет, с вами снова я, Гоша Карцев. И это продолжение курса «Персональный стилист» от School Гоша. Это наш 5-й урок. Выходим на финишную прямую. Прошлые лекции были посвящены в первую очередь теории, а сегодняшняя про практику. На этом занятии я расскажу и покажу, как именно проходит разбор гардероба. Тот самый частый запрос в жизни любого персонального стилиста. Расскажу пошагово и поделюсь специальными инструментами, которые вам помогут и сделают жизнь проще. Разбор гардероба – это его полная ревизия. В первую очередь, чтобы избавиться от ненужных вещей, которые долго не носятся и только собирают пыль. Стилист тоже помогает расчистить гардероб, но не только. Мы разбираем вещи клиента, чтобы реформировать гардероб, организовать так, чтобы проблема «нечего надеть» решилась раз и навсегда. Все вещи сочетались друг с другом и соответствовали стилю нашего клиента, чтобы он мог самостоятельно собирать образы и не тратить лишнего времени и денег. С чего начать разбор гардероба? Сперва смотрим на базу. Если чего-то не хватает, докупаем. И только потом ищем более сложные вещи по запросу клиента. То есть строим индивидуальный стиль, который разбирали в прошлой лекции. Допустим, наша героиня – мама в декрете. В основном к стилистам приходят или деловые женщины, которым нужен соответствующий гардероб, или мамы. Но о деловом стиле и подобных запросах мы говорили подробнее в прошлых уроках. Так что сегодня возьмем второй вариант. Этой клиентке не интересен деловой стиль. В офис она не ездит. Большую часть времени она проводит с ребенком. Для нее главное – это комфорт и свобода в движениях. Предположим, ей нравится спорт, и спортивные вещи идеально вписываются в ее стиль жизни. Можем предложить ей спортшик – разновидность повседневного стиля с понятным акцентом. Что мы делаем дальше? Правильно, составляем мудборд, готовим презентацию и обсуждаем с клиенткой направление, в котором движемся. После того, как идею героиня утвердила, заканчиваем список покупок. Презентаций и мудбордов собирать вам придется много. Мы уже говорили, зачем это нужно, но напомню еще раз. Часто под одними и теми же словами люди подразумевают разные вещи. Тот же спортшик в вашем представлении и воображении вашей клиентки могут быть совершенно не похожи. Поэтому утвердить концепцию лучше до того, как вы пошли по магазинам. Чтобы не переделывать работу по много раз, выясните все сложности еще на берегу. Это экономит время и силы и вам, и клиенту, и к тому же вызывает доверие. Заказчик видит промежуточный результат и чувствует, что контролирует ситуацию. Чтобы оптимизировать рабочий процесс, я использую один простой инструмент – оцифровку гардероба. Все вещи, которые есть у клиента, мы фотографируем и составляем онлайн-каталог. Когда весь гардероб, с которым мы работаем, есть в телефоне, это очень удобно. Оценить масштабы и рассортировать вещи в таком формате гораздо проще. Процесс оцифровки займет время, но потом вам его и сэкономят.
Вы сами скажете себе «спасибо». Я стараюсь, чтобы клиент в процессе оцифровки не участвовал. Это не самое увлекательное занятие. Человек как раз и приходит к вам, чтобы подобные вещи делегировать. Поэтому этим мы занимаемся сами. Сначала знакомимся с гардеробом, фотографируем все, что есть, обязательно все. Часто клиенты что-то прячут, не показывают, и ты потом, закончив разбор, заходишь к нему в Инстаграм и видишь что-то невообразимое, думаешь, где ты только это взял, мы такого не покупали. А это все прячется в шкафах. Наверное, у людей еще сильные воспоминания о передачах вроде «Снимите это немедленно», где стилисты могут высмеять или застыдить, а все, что не понравится, на глазах порежут на кусочки. На всякий случай предупреждаю, мы так не делаем, режим Таши строго не включаем, общаемся уважительно. И если ты зумер, не гугли, кто такая Таша Строгая, знать не обязательно. Итак, мы фотографируем все вещи. Начинаем с самого сложного – брюк и юбок, потом платье. Снимаем все по категориям. Аксессуары тоже фотографируем. Что нужно для съемки? Белый фон, который не будет отвлекать. Минималистичные квартиры, к сожалению, попадаются крайне редко. Светлую стену практически не найти. Так что используем простой прием. Вешаем на фон белую ткань. Можно даже взять простынь. У каждого стилиста должен быть свой набор вещей, необходимых в работе. У фэшн-стилиста инвентаря больше. В сумке у него и прищепки, и булавки, и скотч, чтобы заклеивать обувь. Вам же нужна ткань для фонов и манекен. Это не обязательная вещь, но она очень вам поможет. На манекене вы отснимете одежду, чтобы не напрягать этим клиента. Где достать манекен? Можно, например, купить подержанный или взять на прокат. В идеале вам нужен портновский, он мягкий, в него можно втыкать булавки, если нужно подколоть что-то. Главное, манекен не должен быть громоздкий, чтобы его можно было легко кинуть в машину и поехать. Еще важный момент – это не конкурс художественной фотографии. Главное для нас – передать цвет вещи и фактуру. Поэтому снимаем напротив окна, в темноте не работаем. Не бойтесь пересвета, иногда это нужно, чтобы передать важные детали. Если совсем запариваться, можно брать кольцевую лампу для блогеров, которые недорогие и продаются везде. Когда все отснято, начинаем сортировать вещи по категориям. Я все это делаю в презентации. Примеры приложим. Допустим, категория «Базовый верх». Сюда заливаем футболки, рубашки, затем водолазки и свитеры, потом джинсы и так далее. Если снимали на клиенте, на фотографиях не должно быть лица, чтобы не отвлекало. Волосы собираем, вещи снимаем без аксессуаров. По такой презентации легко отследить, чего не хватает, что докупить, а от чего избавиться. Прежде чем выбрасывать вещи, обсудите это с клиентом. Что-то можно отправить на реставрацию или подогнать для лучшей посадки, а что-то клиенту просто дорого и памятно. Пусть останется. В идеале современный стилист должен отвечать и за перепродажу, и переработку вещей. Лично я это делаю и помогаю клиенту. С этой презентацией мы продолжаем работать и дальше. Пополняем ее. Если что-то покупаем, можем вставить фото прямо из интернет-магазина. Создаю ее просто в Google презентациях. Это альтернатива PowerPoint. Вы можете использовать любое удобное для вас приложение или программу. Грубо говоря, это цифровой гардероб клиента. К нему можно обратиться в любой момент, он всегда в телефоне. Затем мы составляем луки. Я показываю мудборд, то, к чему мы стремимся. Вот вам мой гардероб для примера. Давайте представим, что я сам себе клиент. За последнее время накопилось очень много ярких, сложных вещей. Казалось бы, я сам себе стилист. Но проблема совершенно стандартная. Между собой они плохо сочетаются. А все потому, что не хватает базовых вещей. Да и вообще, в этом сезоне захотелось больше спокойствия и попытаться сделать свой стиль более сдержанным. Я создавал мудборд и сам собой его утвердил. Как мы составляем луки? Берем какой-то из образов, которые утвердили с клиентом, показываем, как создать похожий. Я всегда пишу формулу с категориями. Зачем? Очень важно, чтобы клиент понял, как вы работаете. Если вы составите 10 образов и потом выйдете за дверь, и он растеряется, не поймет, с чем носить, это ваша ошибка. Я записываю формулу. Худи, повседневная сумка и какая-то обувь. Вставляю худи, джинсы, повседневные сумки, которые есть сейчас. И клиент понимает, как строится образ, видит, что можно взять любые джинсы, любое худи и скомпоновать их со сложной обувью. И все, лук готов. Вот так просто. В каждом образе, который вы предлагаете, должна быть понятная формула. Можно подобрать картинки с образами, подходящими по типажу. Просто спросить у клиента, кто нравится.
Так человек понимает, что его гардероб живой. Если не знает, что надеть с утра, можно зайти в презентацию, сохраненную в PDF, и за чашечкой кофе выбрать образ. Так в целом я работаю. Еще один момент. С клиентами можно работать дистанционно, не обязательно даже видеться. Вы можете находиться в разных странах, списываться и созваниваться в соцсетях. Была у меня клиентка из Лондона. Чтобы отснять ее гардероб, мы взяли в аренду манекен и отправили ей. А для съемки наняли отдельных людей на месте. Мне прислали фото, и я уже с ними работал. Клиент может, конечно, померить все на себе, но на третьих джинсах сорвется. По крайней мере, это очень вероятно. Сейчас покажу пример списка покупок. Я сам за время работы над этим гардеробом ни разу не ходил по магазинам, все заказывал онлайн. Посмотрите, сколько слайдов получилась моя презентация. Как это работает? Клиент кликает по вещи и сразу попадает в магазин. Здесь совершенно разные бренды, позиции. Если человек хочет, нажимает, переходит и сам покупает. Я не трачу деньги клиента. Когда все куплено, идет примерка и возврат некоторых позиций. Я так начал работать еще до ковида. Изначально мы это придумали не потому, что магазины закрылись и видеться с людьми стало сложно. Нет. Просто для многих именно такой формат изначально удобный. Оцифровка гардероба очень помогает структурировать все. Таким образом, вы работаете стилистом из любой точки мира. По той же схеме для разбора гардероба мы работаем и над другими запросами. У меня есть услуга «Сбор чемодана для клиента». Пример из моей практики. Клиент сообщает, что улетает на Ибицу. Отправляет расписание отпуска. Там было название гостиницы, программа тура, ну еще я посмотрел прогноз погоды. Спросил, что бы хотелось взять с собой, и вокруг этих вещей мы строили образы. Что дальше? Конечно же, делаем презентацию. Я расписываю. На завтрак надеваем это. Потом можно взять с собой каблуки, добавить серьги. Последний слайд для помощницы по дому со списком всего, что нужно брать с собой. Она смотрела на этот слайд и паковала вещи, а клиент их увидел уже в отеле. Это крутой сервис. Брать с собой стилиста дорого, а такой вариант очень удобен. Вопрос, что надеть, отпадает, и клиент наслаждается отдыхом. Шопинг-сопровождение как самостоятельную услугу я не люблю. Я не понимаю, как можно походить с клиентом 4 часа и все успеть. Потом он расскажет друзьям, что его одевал Гоша, но ты не знаешь, что на самом деле осталось в его гардеробе. Разбора-то у вас не было. А человек вытащит из глубин шкафа какие-то странные джинсы, начнет с ними носить все купленные с вами вещи, и все сразу же разрушится. Я за результативную работу. Сначала мы разбираем гардероб. Далее я езжу по магазинам и заранее откладываю вещи. Это называется прешоппингом, и он очень важен. И напоминаю, он тоже может быть виртуальным. Клиент, конечно, может с вами побегать по магазинам, но запомните, ваша работа – это в том числе и уровень сервиса, который вы предоставляете. Чем меньше движений приходится совершать клиенту, тем вы круче как стилист. Идеально, когда клиент приходит, сразу заходит в примерочную, где все подготовлено стилистом, а дальше на кассу. Если клиент хочет только шопинг-сопровождения, но ему не нравится, когда лезут в гардероб, я в таком случае отказываю, потому что могу себе это позволить. Но вы решайте сами. Я считаю, что работу нужно делать таким образом, чтобы тебя позвали на нее снова. Итак, резюмируем. Формула работы везде одна. Сначала вы разбираете с клиентом гардероб, оговариваете желаемый стиль и выявляете потребности, и придумываете образ. Надеюсь, вы уже поняли, что держать свой гардероб в телефоне очень полезно и удобно. Домашнее задание по этому уроку – отточить свои новые знания. То есть сделать разбор гардероба. Можно своего, можно кого-то из друзей, можно клиента. В это задание входит и оцифровка, и презентация. Не бойтесь цифровизации. Как минимум, на данный момент это может сделать вас гибким и конкурентоспособным. А в следующей лекции, последней, мы разберемся, как искать клиентов и как общаться с теми, кого нашли.